Ну вот, наконец-то открылся супермаркет. Так что попытаюсь там внутри что-нибудь посмотреть, конечно, так, из-под. Пойду посмотрю, что там есть. Ну, вот так вот красиво оформили такую беседочку, как это называется. Сейчас, наверное, там Александр надо мной смеются, что я все снимаю. Бухло тут выставили на показ. Главное. Ну, вообще все говорят, что половина супермаркета занимает по-испански бибида, по-нашему бухло. Это я вот так выгляжу. Юбка задралась. Надо юбку поправить. Иду посмотрю, какой там дома все мясо кончилось. Лешу надо кормить. Там вот Клеопатра как раз. Насадили какую-то травку. Ладно, когда зайду, там втихаря включу телефон. Смотрите, сколько здесь выпивки. В других магазинах людей столько нету. Какие цены тут я не знаю. Байлис 16. А этот рис Байлис 16-26. Дорого это нет, по-моему, дорого. В общем, здесь выпивка дорогая. Мохито. И в Меркадоне люди дешевле. Бейлис, по-моему. Или я уж не помню ничего. Сколько бухла, капец. Мне, кстати, хозяйка сказала, что вот это можно купить и вот это стирать, как белизна по-русски получается. То я все не знала, какая у нее белизна. Вот эта белизна, если кто не знает, это чтобы стирать белое белье. Ну, только белое. То есть, если цветное положишь, все это сожрет цвет. Так, что тут есть? Дезодоранты. Не, дороже. Да, дороже, да, все дороже. Ну, на Сентиме не то, что там прям уж дороже. Ну, так, на Сентимах там на 50 дороже, конечно. Так, вот. Это у нас средство для стирки. Угу. Да, все это постирать. Так, а это чтобы вот потом ополаскивать и потом добавлять, чтобы она, ну, хорошо пахла и это, ну, чтобы полотенца не грубые были. Я, слушайте, все время стираю вот этим порошком. Мне так нравится, не так нормально. Хорошо отстирывает. Сколько стоит? 2,79? Нет, также стоит 2,79. А нет, дешевле люди. Там мне что-то я за 3 евро еще не покупаю, за 3,50. Слушайте, дешевле тут. Ну, пойду, значит, тут буду покупать. Ой, так здорово. Корм есть такой. И дешевле. О, дешевле, смотрите. А корм-то вот для котов дешевле. Кошачий корм. Что-то надо взять. 34 сантима. Хоть побаловать Мусю. Вася-то вообще такое не ест. Возьму Муси. Там про Мусю стали такое писать. Зачем, типа, вы ее так рано собираетесь кастрировать? Так а что, если вот Вася на нее прыгает? Блин, вот сейчас они разделены у нас, сидят, это Вася на террасе, Муся в квартире. Я не знаю, как-то же надо решать эту проблему. Так, шоколадка. Вот эта, ну, она большая, 4,89. Купить, что ли? Вот так давно что-то шоколадку не ела. А нет, я не люблю. Я не люблю молочный шоколад. Я люблю черный шоколад. Нет, вот это вкуснее. Не, я лучше вот это возьму. Люди, вот это так вкусно, блин. Она такая вкусная, вот эта шоколадка. Куплю шоколадку. Что так шоколадку захотела? Ну, сами цены ведь видите, вон, евро. Ну ладно, все разом не буду покупать. Каждый день по чуть-чуть. А тут так вообще это разжиреешь, блин, не заметишь. А вот эта штука. Кстати, вот это мне так нравится. Мембрильо. Вот она из груши. Ну, такая штучка интересная. Вот это вот. Если попробуйте, я не знаю, как на наш
что похоже на мармелад какой-то, что, не знаю, такой своеобразный вкус. Мне вообще безумно нравится вот это вот. В общем, надо идти тележку уже брать. Морепродукты. Так, видите, 8,69 вот такие. Но они замороженные тут. Кальмары. Здесь, конечно, рыбные продукты дорогие. Тут он картошка есть замороженная, пожалуйста. Она недорогая, нормально. Пицца всякая. Что тут нет. В общем, быстро килограммы набираешь, вот это, как начинаешь все это покупать, так и потом, блин. Пицца, вот, я так пиццу люблю. Она здесь тоже очень вкусная, не то, что там какие-то полуфабрикаты, в печку засунешь, вообще шикарный вкус. Мне нравится, татун мне нравится. 4 quesos, видите, 4 сыра. Ну, да все вкусно, что. Тут все вкусно. Капец. Сыр очень вкусный в Испании. Очень вкусный. Сыр вообще объедение. Мне нравится тьерно. Видите, вот это тьерно. Он такой как бы легкий тьерно. Такой, ну, не знаю, как объяснить, такой, мне очень нравится такой вкус. Ну, конечно, не знаю, все ли это полезно. Это вот здесь это ната, это сливки. Это я вообще не покупаю. Вообще такого не покупаю. Тут, смотрите, тут всякие чаи, вот тут женжибре. А где же я видела? Вон женжибре, это взять что ли какой? Для похудения чай. Женжибре. Женжибре это по-нашему кое-что. По-нашему будет, чтобы худеть. Корень-то такой женжибре. Угу. Вот этот донат. Донат такая вкусная штучка. Как мне нравится. Все вкусно. Это вообще не полезно никак. Так. Тут сухарики всякие. Так, я и не нашла что-то мясо. Слушайте, я что-то не поняла, где мясо-то тут. Видимо, нет. Вообще, это вообще он как получается для туристов рассчитан. Вот тут сыр, что-то колбасы. Не знаю, где мясо. Тут, видите, мороженки всякие разные. Это вкусное. Вот это карта Пиор. Йогурт. Вот это йогурт мороженый. Вкусный. Вкуснотень. Это я не вижу, где здесь мясо. Не вижу. Вот все, ряды воды, вот это Red Bull, выпивка. Смотрите, полмагазина занимает выпивка, бибида. Я так мясо и не нашла, люди. Я, кстати, сюда зашла, чтобы мясо купить. У нас мясо кончилось. И что-то я ничего не могу найти. А может быть, вот, может быть, еще не до конца сделали. Может, еще положат просто, может, не до конца. И все, вот такая, смотрите, лосельва 68 евро стоит. Турнем десапте дисконтный лес Малесте. Видите, по-каталански написано, что 27-го они начнут продавать. Что-то еще не готово, видите. Вообще у них какие-то, они закрывались, проблемы какие-то были. Вот так. Ну ладно, придется идти вот по дороге в другой магазин еще покупать. А тут вот итальянская вот еда, видите, это спагетти, все итальянское, на самом деле, пескаро, о, все итальянское. А вот это вот тортилья де патата, вот. Ну, ничего, вкусное, разное. Мне вкусно купить, что ли, ничего не... Вот, сейчас вот я куплю вот это. Да там неохота ничего готовить люди дома. А вот сейчас я эту тортилью возьму де патата. А комсева, или какую взять? Такая тут получше выглядит. Всякие разные. Вот смотрите, взяла тортилью, люди на улице, сауна, капец. Сауна вообще. Вот называется Новая Венда, видите? Новая Венда. Так, что я набрала? По 36. Мусор взяла. Корм. Корм взяла. Вообще сколько нахапала на 12
На 12,59. Не знаю, дорого или недорого, не знаю. Еще вот смотрите, жемжебра. Как же она? Господи, как же по-русски-то? Вот, ну вот этот, видите, корешок. Все время забыла показать. В общем, смотрите, орешки взяла. Это я в салат добавляю. Так, вкусный салат когда. Взяла вот такую шоколадку. Сколько чай стоит? Сколько чай? А тортили де потато взяла 2,31. Хлеб 98. А вот те 2,79, дорого, как купить. Нет, уж лучше корешок купить. Это дешевле будет. И вон тортилья де потато. Думаю, сейчас приду и разогрею в этом. Вот если что хотите кушать тут это, вот это можно покупать. Ее в микроволновке разогреешь и все. И набрала на 12,59. Дорого, по-моему. Это все тут. Что за тусовка там? Печмунова. Вот такая там вечеринка у них. Ой, сколько людей, молодежи, капец. А, еще сейчас пена там полезла. Пена там, видите. С другого места пойду. С другого места. Да. Пену видно, нет. Вот не знаю, что мутно как-то. Нифига себе.